Всем привет, с вами Дэн, и сегодня, наверное, самый такой необычный за последние несколько лет обзор. Это на Джуми появился магазин из Индии с винтажными БУ часами, все в основном в одном экземпляре. Иногда бывает несколько экземпляров, в одной карточке может быть несколько штук часов, и это могут быть одни и те же часы. Короче, ну гарантия там есть стандартная от Джум 30 дней. В общем, если кто не знает, в Индии развита эта индустрия старых часов. Обычно это винтаж 70-х, 90-х, иногда более свежих БУ, часто восстановленные, иногда new old stock, то есть те, которыми никогда не пользовались, но которые старые часы. Очень много котлет, когда ставят новодельные или фантазийные циферблаты, иногда с какими-то брендами, которые никогда в таких корпусах не делались, да. Вот. Короче, мне заинтересовало, потому что, во-первых, новый магазин, во-вторых, ну как бы, а что бы и не попробовать, что бы и не взять. Так что давайте поглядим. Еще даже не вскрывал вот эту вот такую упаковочку. Доехала, ну, где-то больше месяца. Ехала из Индии. Ну, опять же, ну, все-таки что-то новое, да, хочется попробовать. На фотках у них везде есть открытые механизмы, что хорошо, можно посмотреть. И они торгуют на eBay, торгуют много где. Я взял сразу три штуки часов. Сейчас, короче, прям вот открываем, смотрим, будем разбираться, что да как. Надеюсь, что будет неплохо. Но посмотрим. Не знаю, чего от этого ждать, но мне интересно. Так, запечатано здесь прям зверски. Но это хорошо, потому что, понятное дело, здесь каких-то коробок нет. Так, ребятулечки, опа. Опа. Ага, вот их как раз бумаженцы. Купончик. Welcome back, PayPal. Вот eBay, да. Гарантия, механические часы, даже 100% переработанный пластиковый контейнер. И, кстати, они, в отличие от многих подобных продавцов, даже ставят новые ремешки на эти часы. С учетом того, что очень дешево все это продается, а в Индии таких часов много исторически, и цены низкие. Поэтому, ну, как бы, прикольно, прикольно. Мне нравится, что ремешок сразу ставят, потому что на все вот эти винтажные часы обычно ремешки-то никто не ставит дорогущие, да? Ну, иначе смысла нет. То есть ты часы покупаешь задешево, а ремешок задорого. Вот. Короче, я решил бахнуть прям сразу 3 часов, чтобы разобраться и чтобы единичный экземпляр не стал каким-то вот, ну, бывает такое, что-то взял лажа или бывает такое, что что-то взял и прям хорошо, да. Здесь важно не, как говорится, обмануться. Так, ну что, салфеточки. Опа! HMT, индийский бренд, как он называется? Джаната, индийские. Ну, там возраст не обозначен, у них по всем этим часам, которые я взял, там написано 71-83 год, но плюс-минус похоже на правду. 3200 рублей такие я взял. Заявлено, что стекло поставлено новое, но опять же это не удивительно. Выглядит приятненько, сейчас будем разбираться. Так, вторая у нас тут няшечка, надеюсь. Опа, сеечка 5, сеечка 5. Механизм здесь 7S26A заявлен, 5500. Но это все без купонов я цены называю, потому что понятно, что я использовал еще купоны на Джуме. Новое стекло тоже. Стальной корпус, кстати, и на одной, и на другой модели. Кстати, уже идут. Ага, и с арабской версии. Ну, по-моему, с арабской, да. А вторая, интересно, какая здесь. Так. Маленькие такие, а? Маленькие. Циферблат выглядит как новый. Думаю, что, возможно, восстановленный. Сейчас посмотрим его подетальнее. Английский. Так, и третья у нас пусечка. Ху-ху-ху, какие малюсенькие, ё-моё. Да, прикольно. Но это для фанатов маленьких часов как раз. Фавр-Лёба, кстати говоря, не так давно, кстати, она же индусам принадлежит, вот, и я показывал на канале недавно уже современные их модели, это вот винтажик у нас, да, и Фавр Си-Кинг модель, тоже новое стекло, стальной корпус, 5000 рублей без купонов. Вижу тоже циферблат похож на восстановленный. Давайте сейчас чуть более крупным планом это все посмотрим.
Так, задние крышки здесь завинчивающиеся, так что я думаю, что мы их вскроем, тоже посмотрим на механизмы. Ну и давайте с корпусами тоже разберемся. Здесь зачем-то сделали натовский ремешок на такие часы. Ну, они, конечно, по современным меркам-то уже женские, но понятно, что раньше были мужские. Но задние крышки точно оригинальные, я вижу прям. Swiss Made, сталь, да. Ну, малюсенькие часы вы должны понимать, да, почему их дешево продают. Потому что на них спроса нет. Для мужчин это слишком маленькие, а женщины обычно БУ не носят, ну, от слова никогда. Ну, это какие-то супер редкие исключения, поэтому все, что вот вы видите, обычно, особенно у нас, на рынке все эти омеги, там, которые 32, там, 33 миллиметра, 34, там, 50-х годов восстановленные или там более-менее целые, на них довольно все равно маленький спрос, поэтому тут как ни крути. Ну, это прям совсем малютка. Что у нас тут получается по диаметру? 29. А сечка сколько? Ну, сечка так побольше, да. 30, 34. Ну, 34, в принципе, многие носят сейчас такие мужчины, я имею в виду. И здесь 34 даже с половиной. Ну, наверное, из этих троих, ну, понятно, что HMT покрупнее, они в целом выглядят прям, ну, реально покрупнее. У них даже от ушка до ушка, я думаю, где-то за 40, наверное, 43. У этих поменьше будет прям 38, но это совсем мелюзга. 35. 35. Ну что ж, здесь корпус, видно, что полировали, залезали грани. Выглядит прям каким-то очень свеженьким. Сикинг с боковой части у нас выдавлено. Ну, вряд ли их много носили все-таки. Скорее всего, все-таки это такая женская модель. Окей, кстати, ну корпус неплох. По циферблату, ну он слишком свежим выглядит. Ну, кстати, аккуратно, если они их вот восстанавливали, там, не знаю, перекрашивали, выглядит приятно. Так, а что они идут? Идут, мелюзга идет. Swiss Made. Ну, сделано неплохо. Я, конечно, не разбираюсь вот в этих всех восстановлениях циферблатов, но приятно сделано. Я не люблю все восстановленные вот эти часы, когда там, понятное дело, сделали, нарисовали новый циферблат, но во многих случаях по-другому сделать никак нельзя, во-первых. А во-вторых, если вы делаете, ну, условно, тот же самый, который был тогда, и в корпусе, там, и с механизмом, то вполне себе, ну, почему нет? Тем более за такие маленькие деньги, что бы и не поиграться. Здесь не знаю, я вот не знаю, были ли такие у нас Seiko 5. В целом-то похоже, но не знаю. Ну, явно тоже это, конечно, это может быть какой-нибудь New Old Stock, но что-то не очень похоже, потому что корпус ушатанный даже, да, тут зазубрины такие есть. А циферблат как новый. Скорее всего, циферблатом что-то тоже делали, установили. Ну, тут даже еще и вот эта фольга какая-то, я не знаю, как это сделано на цифере. Стрелочки очень приятные. Ну, скорее всего, новодельный, да, циферблат. Логотип что-то не очень похож. Ну, возможно, тогда такие делали, но, скорее всего, да. Цифер здесь новодельный. Здесь сейковская крышка. Вы же должны понимать, что, в принципе, это может быть полностью котлета, то есть там корпус один, цифр другой, механизм от третьей модели. Главное, что это все было бы от сейки. Сейчас мы их откроем, конечно, посмотрим. Но HMT точно все индийское, потому что это дешевые часы даже сейчас и, в принципе, ну, адекватно всегда стоили. Так, а здесь у нас что, идут родимые. У меня, кстати, есть HMT одни в коллекции ну, с оригинальным циферблатом, конечно, подороже стоили, чем эти. Так, сделано в Индии. Стрелки явно старые. Вот, стрелки здесь старые. А циферблат тоже выглядит новым. Похоже, что циферблат, возможно, тоже установили. Корпус старый, задняя крышка старая. Интересно. Может быть, и не здесь оригинальный циферблат, потому что часы копеечные, чё бы и нет. Ну что ж, ребята, ну мне стало интересно, конечно, сейчас точность посмотреть и вскрыть их. Ну что, HMT, да?
Ну, как видите, ситуация здесь не очень. Ну, часам сколько там, лет 50. И это максимально дешевые часы, даже когда они были новыми. 144 секунды в сутки, 2 минуты в сутки. Ну, в принципе, если не спешите, то чё бы и нет. Чё бы и нет. Ну, как тут все видно, что, конечно, беда с механизмом. Это только, ну, смысла их вот тащить к мастеру и что-то с ними делать, с учетом цены, да, и в целом исторической ценности нулевой, я не вижу. Это скорее просто вот у вас для коллекции, может быть, да, для какого-то, для фана там и так далее, что называется, можно побаловаться, да, побаловаться, с учетом того, что, ну, довольно-таки все это дешево стоит. Ну ладно, так, здесь, так сказать, не прошел испытание. Что у нас по сеечке? Так, поехали. Ну, здесь уж уже даже в современные нормативы сейк там у них по плюс 40 в сутки, а здесь-то что? Ну, конечно, вот это вот все, это ужасно. Вот, то есть механизм в плохом состоянии, его никто там, естественно, в лучшем случае капельку масла сделали, но точность неплохая, слушайте, как у современных сейк. Ха, нормально, живая машинка, вполне. Вот, это окей. Ну, опять же, насколько это можно назвать окей, как бы это окей. Так, ну и что у нас фавор? Что у нас фавор? Опа, 98, посерединке, так сказать, на втором месте. 18 тысяч, кстати, полуколебаний в час. Ну, тоже, опять же, понятно, что старые механизмы. Ну, мастера, напишите, да, окей ли это для таких вот древних механизмов. Мне кажется, окей. Ну, в общем, понятно. В общем, понятно. Работает, и то хорошо. Значит, опа, давайте смотреть, что тут у нас. Так, стопа. HMT 17 камней. Да, кстати, он прям в хорошем состоянии, прям как на фотке было. Даже лучше, мне кажется. Но вот смотрите, да, тут кольцо, конечно, уже в плохом состоянии, а механизм прям красивый, прям хорош. Ручной подзавод. Пушечка-то какая, пусечка, а? Блин, а мне нравится, и эти HMT классные. Будут вторые у меня в коллекции. Будут у меня вторые. Блин, сколько я за них заплатил? 3200, у меня купон там был процентов на 15. Короче, 2800, наверное. Короче, HMT. Сеечка. Ну, давай не подведи, родимая. Так, ну механизм, да. Механизм у нас старый добрый 7S26A японский. Наверное, еще действительно в Японии был тогда в те годы сделан. Ну, ротор царапанный, механизм тоже, видимо, видавший виды. Но в целом, слушайте, ну как бы, ну винтаж это и есть винтаж. По крайней мере, я какой-то ржавчины не вижу. Но опять же, на фотках все было показано, и я выбирал те, которые вот в более-менее приятном состоянии. Слушайте, ну прикольно. Ну прикольно, да, цифер, наверное, сделали новый. Хотя хрен знает, вот честно говоря, не могу сказать. Вполне, может быть, они и сохранились. Ну, короче, мне нравится. Сеечка прям пушечка. Ну и пусечка. Малютка. Ой, какая красотулечка-то, а? Ну, тут явно из двух механизмов, как мне кажется, собран, потому что что-то один мост прям совсем старый, а вот остальная часть нет. Это прям как будто бы другая. Ну, либо, да, из двух сделали, не знаю, либо, ну, наверное, из двух, мне так кажется. Но это Фавр Лёба. Может быть, кстати, вот этот мост посерединке, да, он может быть вообще новодельный. Ну, короче, это Фавр Лёба, это старые-старые швейцарские малюсенькие часы.
И очень даже неплохое состояние механизма. Да, корпус видно, что ржавчинка уже есть, прям такая приличная ржавчинка. Мех, да, мех, ну, интересно. Ну, опять же, цена супер. Честно говоря, здесь я вот на 100% уверен, что здесь механизм от одних часов, наверное, корпус от других, циферблат от третьих, то есть это прям стопроцентные котлеты, потому что здесь какое-то даже вот проставочное железная вот эта вот такая какая-то колечко стоит, половинчатое, видимо, вставили, чтобы он не болтался. Может, я ошибаюсь, но мне кажется, вот в случае этих часов это так и есть. Ну что же, вердикт. Ну, давайте, во-первых, первое, исторической ценности никакие из этих часов не имеют. Второе, это в обычном значении котлета, поскольку возможно совмещение корпусов, механизмов от разных часов. Высока вероятность того, что все три эти циферблата восстановленные, либо новодельные. Может быть, HMT нет, но я думаю, что с учетом состояния корпусов циферблаты должны тоже быть с отражением прошедшего времени. Да? То есть здесь то же самое. Стрелки, я думаю, что у всех трех часов тоже новодельные, кроме, наверное, HMT, потому что здесь явно старые стрелки. Поэтому это вот то, что вот как бы нужно принять за факт. Это неплохо и нехорошо, это вот, ну, это так есть. Важно, что продавец об этом честно заявляет. Они на самом деле, у них в описаниях везде указано, что циферблаты восстановленные, новые стекла. Я думаю, что это, даже если циферблат будет в каких-то часах не восстановленный, а оригинальный, это просто вот такая защитная ситуация, особенно на eBay, чтобы не было претензий, типа кто-то там, вот это не то, там верни бабки, штраф какой-то и все. Вот, короче, все, ребята, вам восстановлены, да, никто не гарантирует, что это прям вот все в оригинале было. Поэтому это хорошо, это правильно. И цены, конечно, супер низкие. То есть, если там зайти на тот же, не знаю, наш вот Авито, посмотреть что-то из иностранных старых часов, но таких цен, конечно, нет. То есть, это сильно ниже, чем у нас. Может, я, конечно, не супер эксперт вот именно в ценообразовании, но мне кажется, что это довольно доступно, довольно дешево. То есть, я говорю, да, HMT я купил дешевле, чем 3000 рублей, Favre Lobo там где-то 4500 или даже 4200, Seiko 5 там 4 там 800, ну, короче, везде со скидкой 10-15%. Вот, поэтому это прикольно. То есть здесь вы получаете механизмы, да, здесь оригинальные, возможно, часть там механизмов новодел, но это только, скорее всего, касается Favre Lobo, остальные, ну, это прям оригинал HMT и Seiko 5. Определенный такой флер винтажа, то есть у вас явно винтажный размер, винтажные часы, здесь нет фантазийных циферблатов, когда на часы, в которых там внутри механизм Seiko, пишут, что это Орис какой-нибудь, да, и рисуют циферблат, которого не существовало. Здесь с этим проблем нет. HMT это вообще, в принципе, дешевые индийские часы, Seiko 5, ну, тоже дешевые, ну, то есть, короче, в этом плане прикольно. Ремешки поставили, то есть, в принципе, как говорится, можно носить из коробки. Да, там точность никакая, кроме Сейки, по-моему, уже, честно говоря, точно не помню. Но оно так и должно быть. Часам по 50 лет. Да, Сейка может чуть поновее, но остальные прям реально очень старые часы. С учетом того, что сейчас мода на маленькие часы и хочется попробовать поносить, и вот именно что-то, опять же, с историческим таким. А это действительно, это же реально старые часы, да, ну там вот поработали над циферблатом, восстановили, но да, любые старые часы там все равно работали над циферблатом. Просто в одних случаях это делается прям максимально, знаете, там его еще состарят специально, и вы хрен догадаетесь, если вы не профессионал. А здесь, по крайней мере, ну, честно сказано. И опять же, циферблат должен все-таки выглядеть свежо. Если он выглядит старым, ну, блин, такие часы носить, ну, только в шкатулке там, в коллекции какой-то, да, держать, и все. Поэтому здесь есть плюсы, есть минусы, но все честно, опять же, да, и по составу, и по механизмам, и по описанию, и по цене. Поэтому, блин, мне понравилось, это прикольно. Вот, я даже думаю, что давайте, наверное, парочку из этих часов разыграем. HMT, наверное, я себе оставлю и пока попробую с ними походить. Там, сколько проживут, да, вдруг там механизм сразу сдохнет. Но я думаю, что с ним все в порядке. Вот. А вот эти давайте Favre Lobo, маленькие, кому-то, может быть, пригодится, кто-то прям хочет моллюску, потому что я точно такие носить не буду, но для меня они супер маленькие. Вот. Я их разыграю, и Seiko 5 разыграю. 2 победителя будет, потом разыграю, в общем, в канале Telegram. Обязательно подписывайтесь, ссылку я оставлю. Так что, короче, прикольно.
Ссылку на этого индийский магазин оставлю, так что рад, что на Джуме появляется что-то новенькое. Напишите, как вам это все, пишите, особенно эксперты, комментарии, что как, ваше мнение, но именно если вы разбираетесь в вопросе. Если вы просто там догадки какие-то, то ну, это все-таки не так важно и может сбить других людей. А лучший комментарий вот от самого профессионального супермастера, коллекционера, винтажиста я прям в закреп поставлю, чтобы людям, так сказать, более точные, чем мои заявления данные, предоставить. Все, всем пока, с вами был Дэн, увидимся.